Минусовая температура строителям не преграда. На стройплощадке трудятся несколько человек. Монтажные работы при помощи спецтехники заметно ускоряют темп стройки. Детский сад на 220 мест возводится в 21-м микрорайоне столицы. В настоящее время идут работы по устройству облицовки с наружной стороны. Вот, штукатурные работы мы на время из-за погодных условий остановили. Заканчивается работа по устройству кровли. Вот. Выполняется работа по отоплению. Вот, как мы видим, котельная уже смонтирована. Идут внутренние работы по устройству отопления. Вот. Вентиляционные работы ведутся. Гидроизоляция ведется, техподполье. Вот, перегородки полностью закончены. Электроосвещение полностью проведено. Но есть, конечно, много оборудования еще, которое надо установить. Но это же делается после отделочной работы. А так полностью электромонтажная работа выполнена. Строительство дошкольного учреждения начато прошлой весной в рамках нацпроекта «Демография». Здание вместе с цокольным занимает 3 этажа. Здесь планируют набрать 10 дошкольных групп. По проектно-сметной документации предусмотрены все условия для полноценного развития малышей. Спортивные, музыкальные залы, комнаты игровые для образовательного процесса. И, конечно, пищеблок. Как поделился начальник участка, ландшафтные особенности легли в основу проектирования кровли. Выполняется она по ее очертаниям. На стройплощадке частые гости и специалисты управления капитального строительства. Возводится объект, по их словам, без существенных замечаний. Что указано, все, что заложено в проекте, без отклонений должен выполнить подрядчик в срок. И мы следим за этим. Если есть какие-то нарушения, остальное исправлять. Рабочие отстают от графика? Бывает, что отстают, в прошлом году, особенно во время ковидных мероприятий. А так на сегодняшний день вроде бы все наращиваем без проблем. Те замечания в ходе строительства мелкие, есть несущественные замечания, которые обговариваются с подрядчиком непосредственно, и он все на устном условии мы решаем все. Строительные работы ведет подрядная организация «Карат-1». Общая площадь застраиваемой территории составляет порядка 1 гектара. На территории детского сада предусмотрят 10 детских площадок и 5 теневых навесов. Так будет выглядеть объект после завершения всех работ. Прилегающую территорию тоже благоустроят. Есть и зеленое насаждение, это около 300 штук даже. Есть кустарник, есть зеленые зоны. Между каждыми вот этими детскими игровыми площадками идут вот как живая ограда, тут кустарник. Есть здесь 20 парковочных мест въезда с наружной стороны. Открытие детского сада позволит снизить очередность в дошкольные учреждения. К тому же это новые рабочие места. Завершить объект планируют к концу текущего года. Адам Мережков, Асхаб Белакиев, Новости 24.